И вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Снова здравствуйте, с вами Нафиг Костян, канал «Это не диалоги о рыбалке». Коротко о погоде, минус 20, ветра практически нет, в палатке опять все парит. Но это понятно, морозик все-таки, лунки открыты. Мы на той же дыре сегодня. Ну и попробуем опять поконтачить налима. К камере привязал гирю, капитальную, прям килограмма 3, наверное. Такая вот болвашка, если кто помнит, она у меня на перемете стояла вторым грузом, таскалась с прогоном. Все равно не помогает, все равно течение колбасит. Пробовал на дно ставить, и тогда начинает завихрение от этого груза идти, мути. И вообще ни хрена не видно. Короче, съемки подводные, наверное, опять хорошими не получатся. Ну, как получится. Время у нас прям подходящее. Где-то вот-вот должны будут подходить. Торопился. Ну, успел усесться. Так что, думаю, все должно быть. Ну, а там как будет. Конус вообще еле вижу. Хорошо. Особо туда не рассчитываем. Может, так тень налима запалит. Седьмого числа, когда был, вот в это прям время уже клюнул первый налим. Но сейчас день как бы все равно сдвинулся за эти несколько дней. По 5 минуток отодвигаем. 5-10. Так-то тут раз уже все засеклось. Время подхода. Погода, можно сказать, практически та же самая. Остается ждать. Наживка у меня плохо отошла. Вот это нехорошо. Что-то сегодня пока даже намека на налима нет. Не прополз, не промелькнул. Время уже пора. Да. Ползет, ползет. Вроде налим. Да-да. Берет, берет. Маленький. Китина, разворачивайся. Вот она. Все же в свое время пришел. Маленько оно сместилось. Буквально минут на 15-20, наверное. Удочку в противоположную лунку закинул. Мокрая, холодная. В камеру еле-еле видно вообще. Глаз вон и засветился. Заметно стало. Маленький, алышный. Хапнул нормально. Так всегда ждем, сидим. Надеемся на удар трофея. В 180-ю лунку на 10-11 килограмм пролазит. Как пробка, ну пролазит. Но если попадет больше, то уже не судьба будет.
Что-то я размечтался совсем. Еще один подполз маленький. Оп. Даже вставать не буду. Блин, да ты что, я опять удочку в заднюю лунку закинул. Камеру там опускал. Пробовал. Теперь у меня туда удочка улетает. Пока китикеты. Так, наживку надо как-то отогревать все равно в руке, чтобы получше было. Опять китикет. Что такое-то сегодня? Не надо запутывать. О, выплюнул. В тот раз прям с крупника сразу подходили. А сегодня что-то одинаковые. Чуть за кило. Полторушки, наверное. Давай, свеженькую идти. Берут, все отлично, но не тот стандарт. Тут раз я сидел, буквально полчаса активного клёва было. И все. Сейчас что-то за полчаса 3 штучки. От начала, как начали клевать. Хвостик оттаять. Вот так, что ли. Долго сидеть не буду. Еще маленько да поедем ужинать. Евростандарт, блин. Я отцепился. Это сегодня не везет. Сейчас еще контрольный заброс. Минут 5-10 и домой. Да, крупника нет, не интересно. Еще один вон такой же идет. Оп, берет. Чуть-чуть, может, покрупнее. Не такой же. Количеством накидываю. Практически сразу после этого подошел. После 4-го.
Еще один такой же. Хапает, хапает. Что-то взять не может. Опа, есть. Хвост, видать, загнул. Да. Это подряд, блин, прямо. Что ты вот облипаешь-то? Ладно, друзья, буду собираться домой. 6 штук тоже результат. Ну, вот 1 к 2 килограммам вытянет, а остальные полторушки. Как бы так сегодня, ну, как получилось, так получилось. Всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. И до встречи на реке.